В общем, приварил я сегодня ступени, которые заготовки делал из металла в прошлый раз. Вот они, сейчас покажу их. Я одну ступеньку оставил специально, сейчас я продемонстрирую, как я это делаю. Вот она, моя лестница из металла, которая получается. Вот он, мой сварочный аппарат, который я купил. Вот она, маска, которая защищает меня, она включает защиту во время сварки. Вот там электроды, сейчас все продемонстрирую, как я занимаюсь сваркой. Вот остается кусочек электрода, он выбрасывается. И что получается в итоге? Вот там шов, он виден, красивый такой. Вот пока этим занимаюсь. Это как у меня хобби сейчас. В свободное время я решил заняться электросваркой, изучением, осваиванием, и все в гараже продолжаю делать ремонт. А что и получилось у меня в подвале после уборки и после ремонта. Вот он мой подвал, я его отремонтировал, провел новую электрику, новые лампочки, новую электропроводку. В общем, творчество аж прет. Когда нечего делать, занимаюсь. Теперь вот делаю
лестницу, сваркой занимаюсь, буду делать стеллажи сваркой, столы специальные для работы с электроинструментом в гараже, то есть, ой, работы все больше и больше себе придумаю. В общем, интересно жить, красно. Подвальчик. Закончу с лестницей, начну стеллажи делать. Стол буду делать для металла, для обработки металла. Вон у меня заготовки стоят. То есть все круто, все классно.